канале. Сегодня приехали рыбачить на Дон, наконец-то. Долгожданная рыбалка. Но вмешались обстоятельства, нету места. Пытаемся найти место, где встать. Везде людей полно. Рыбаки заполонили весь берег. Ну, сейчас попробуем найти место и начнем рыбалку. Тут машины, там рыбаки сидят, рыбак. Станица Казанская. Ну все, поедем дальше искать. Все, поехали. А что ты насадил-то? Макуху просто. Это ж макуха с крючками. А, ты воткнул? Да. Я ну вот в сумку или в рюкзак кинуть. А, нож давай. Мужик говорит, от пера, блядь, весь дом белый был от пуха. Укусил как, блядь, а. Что там ты? Вот, сука, капает, а? Угу. Пойду я погляжу, что там. Вообще не делается. Ну и погода. Ну, погода что? Дождливо. Это цепляет.
пойдет. Не, вот. Дорожит кто-то. Угу. Ох, вот это запрыгал-то. Ну, елочь какая, там и Ну, там поливать на той стороне. Ну. О! Ну, вот это да, первый улов. Второй. А, второй уже? Вторая. Ну, это серьезная рыба. Конечно. Да, ты же хотела сегодня жареной рыбы, ну вот. Белянка вот такая вот была. С моста ловили. А, она еще обосралась у меня в руках. Ну-ка. Белянка. Не знаю. Белянка. Мелкая. Что-то на Прости. яичницу можно было оставить ее, что-то. Это сколько таких надо? Я пацаном был. 5 мух поймаю, на мост пойду, кусок хлеба, корочку хлеба на нитке привезу и белянку. А мать, чистится легко. Тут не клюет у в нас? масле варила. И- Пёсыч. О, а? Тут не клюет? Я не вижу. А что она так шевелится? Ну, в течение, за течение. До течения сильная, вот и очень сильная. Кто-то там обцепился. Ну, вот одна мелочь. Ну, мелочевка, кстати, была. Ну, я не успел снять все равно. Да, блин, ты тут перепутали. Но товарищ занимается троллингом. Такое вот местечко. Ну, таскай. Чего мы тонко не взяли? Объясните мне кто-нибудь. Ну, там что-то ставит. А, на поплавок? Нет, на дом. На донку. А у нас донки все дома, поломанные. Донки я забыл. Да. Нет, одна поломанная, одна целая. Нужно было хотя бы на одну. По-моему, поклевка. О, червяки, а что ты не закрыл-то? Червяки. Не знаю. Что-то прям подымает аж сторожок. Почти выравнивает леску. Ну, проверь. Смотри, он выпрямляет аж. Попробую, короче. А, там куда там по мосту? Там лес, деревья. Ничего. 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 Ох ты ж, перебросил, да? Сейчас нечего. Слабый груз.
просто она ждет, чтобы стать звездой Ютуба, Поближе чуть, ага, вот так вот. пойматься. Мгм. Ну, давай какой-нибудь на сковородку нам надо поймать. Угу. Я думаю, что я своим белым одеянием отпугиваю рыбу. Не подсекла. Зацепил. Нет, не зацепила, не подсекла опять. А что ты в бок? Ты чуть повыше подсекай. Зацеп. Зацеп там. Можешь каш подкинуть? Да сколько сказывает? Полкастрюли кинул кашу. Полпакета жмыха. Две рыбки по-моему. Стали. Далеко закинула. Вот так вот. А, была, ой, сорвалась. Тоже мелочь. Воздух чувствуешь, влажный какой. Угу. Вот с аэродрома приезжаешь, в Удона садишься, воздух совершенно другой. А ты что, на парушу надал? Это сколько ночей. Не знаю. Да, далеко полетела. Палка. Да. А вот эта палка не пойдет? Иди посмотри. О, так вот она рыбка. О, Маленькая. Кто это Да, у нас? второе надо. А это не знаю. не видно. Угу. Так, на, дай мне опарыш. Подай, пожалуйста. Не низко? Ну сейчас. Принесешь опарыш? Куда ты пошел? Вот они.
А. Она уже... Это у кого-то царагок был. Это что такое? Вон, смотри! Смотри, Клюет, что клюет. делается. Клюет, ничего себе. А шапар полетел. Ну и куда вы все поразбежались? Это, по-моему, нет ничего. А что ж то было? А, нет, душманчик. Да ладно, прикольно. Можете сфотографируйте. Ох ты ж. Нормально Вот ты? так вот. Собак стригут за хвост и палкой. О, кукуруза и клубника отработала. Только перепуталось все. Ну вот. Отлично. Ну, первый душманчик наш на Дону в этом сезоне, пожалуйста. Ну как, я не вижу. Вот так. Вот Да. такой вот. А, ну неплохой, в принципе, да? На жареху пойдет. Мгм. Туда начало. А там повесь вот этот. Дорогой, сам Ты же забрал. Блять, как ты перепутал, твою мать, а. Ну вот, тучи ушли, может, поэтому клев начался. А где крышка, Петр Алексеевич? О, ага. Подожди, Саш, пожалуйста, посмотри у меня еще раз. Подожди, тут что, подожди, тут надо... Ну, на секунду. Чё? Посмотри у меня. Вот, ну, обойди меня. Ну, голову. Ну, видно? Примерно. Все вот так вот. Мгм. Давайте. Петр Алексеевич. Тут уже палка попалась. Проверь там опарыши. Да, все нормально. Загрузила. Сейчас. Я немножко длиннее сделал. Ага. Подальше попробуем. Лень, подожди, подожди, Что такое? подожди. Возьми вот так вот. Да мне так что-то Ну что так, вот ты возьми и неудобно. вот так вот раз и отпусти. Ну, против простого. Будет неудобно. Укоротишь. А у нас же садок есть, ну положите его туда, что он бедный там мучается. Да держитесь, помогите что-нибудь, ё-моё. Да откиди, он нахер он нужен. Да он упрыгает, он все поперевернул вон. Никуда он не упрыгает. На тебе, ты сейчас пойду. Так, где он? А, вот. У рюкзака. Ага. А в полу дать ему. И кошкам, и себе. Вот. Как ты, сука? На.
Нормально, нормально. Нормально? Поближе. А ты что, третью, что ли, еще поставил? Обалдеть, а когда ты успел? Не, ну мы на рыбалку приехали или куда? Угу. Потекай. Ай, не успела. Что-то я задумалась. Батарейку садится уже. М. Ну, поймаю я что-нибудь нормальное сегодня. Или нет? Что-то не хочет. А там он тоже качается. Угу. Пойду-ка я все-таки еще на то место схожу, попробую. Поправить надо. На какой? Да вон туда, вон, чуть дальше. О. Ну, там пацаны сидели. Попробуй. Попробую. Пацаны сидели, А? просто. Где пацаны сидели? Ну, вот сидеть. Да, вот там. Ну, не знаю, может туда сходить. Там, может, поменьше течения будет, а то надоело. Туда-сюда бросаю удочку. Так, а тут камыш. Ладно. Тут что-то вообще ничего.
Нет, тут что-то... А, еще из-за деревьев цепляюсь. Пошла я обратно. Ну там вообще ничего. Ну да, там же не кормлено. Останемся тут. Там-то нет течения. Стоит поплавок, не шевелится. А нет, ебать, слабенькое течение. Вот так вот. Так, ну что, сазан давно остался или нет? Ну, наверное, есть. Тут это залобик на кукурузу ловят, но это куда-то на рубеж ездит. По 8, по 10 килограмм. Такие дураки попадаются. Или там яму себе не рубили? Не знаю, нету там никакой ямы. Может, где и есть. Нет, кто разобрал. Ну, значит, он ходит же. Это зацеп? Да, зацеп. Вот так пусть идет. Уже поздно. Это зацеп. Зацеп? Ну, видишь, тут поплавок вот так вот наклоняется, когда зацепилось, а теперь сам поплавок сносит. М. На пляже. Ну-ка, ну-ка, что за штука? Может сомка, может щука, может просто это лещ. Ну-ка, ну-ка, что за штука? Если лещ, это тоже разве лещ? Вот она моя рыба. Лещ опять, да? Ну, подлещик. То, что последнее время ко мне идет на крючок. Ты говорила, что крючок мелкий. Нет, оказался опарыш. Уже не свежий. Обмусолили, от свежего насадила и сразу раз. И лещ. Подлещик. Ну вот. Поправила опарыша. Да. Зацепилась-то. Ну вот уже подарить есть его. Угу, точно. Ну проверь, если что перебросишь. О, это кто? А это кошкам. Ну, попробуй что-то.
А, ну попробуй. Через путь не тащи. Да не попробуй. Воткнуть и клевать. Выскочила, блин, ё-моё. Начало, значит, ночевать останемся. Да, наверное, да. Я же говорю, палатку надо было брать. Тут, наверное, все дело было в забросе. Я неправильно забрасывала. Все дело в забросе. Петр Алексеевич показал, как надо. Сразу рыба начала на крючок прыгать. Это раз я приехал здесь на пляже. Иду, взял с собой банку пива. А где нож? В кармане у меня. Бросай. Упадет, выпустит. Я ловлю, а мужики сидят ни хера ничего. Видать, сошло что-то, потому что хочу вам сказать, что Это зацеп. Да, за. Ну вот. Да, Алексей, что такое? А у тебя клюет, а мы рядом и ничего. Я говорю, дурачки, вы же видите, что у меня стоит банка пива, я хлебнул, насадил и плюнул. Они думают, что утюг упадет. Зацепилась. Опа. Это еще. Это кто у нас? Шестерка. Густерка. И калинка, и розовый перышки. Ну вот. Очень хорошо. Говорит, вот. Да и самим полакомиться. Так, как мне пройти? Когда у меня 3 кошки было, вот едут с пакетами, им по барабану. Как увидели, что я удочку взял, подъезжаю, они на ступенечку вот так вот сидят. Правильно. Лакомства привезли. Ой, так. Поправила пары. Да, да.
это выбирал. Ох ты, это я бросил. Вот это да, ты сейчас, вот смотри, куда бросил. И чё? Вот сейчас снесет, ничего. Да, так она снесет, она под этой. Под ней, да. Не, под- не. Не подний. Ну-ка. На нефтепаде лень попадается. Лень. Мне он не нравится, столько долбит, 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 долбит. Брат, на карьеры поехали. Говорит, А это на какую? На клубнику? Ничего себе. Понравилось как. Чё, и ничего? Рано? Это улитка. Улитка? я на улитка так дергать не может. Она ушла. Рано дернуть, надо было подождать. Да не попал. Так. А? Так-то не попал. Дай попал. Ну тогда, когда она потянула подсечь, а ты, видно, отпустила, а ты дернул. М. Наоборот, Все, надо- вернулись с рыбалки. Ну, улов не сильно большой, конечно. Один душманчик и один подлещик. Ну, для первого раза, считаю, достаточно. Значит, разведка удалась. Все. Будем продолжать рыбачить, отдыхать. И показываем природу Дона. Она очень красивая. До новых встреч. До свидания. Подписываемся, ставим лайки. До свидания.